We are ready to begin again. Добре, ми готові продовжувати далі. We want to encourage you as you're learning to be patient because it's easy to get frustrated. Ми хочемо вас поощрити к терпению, потому що дуже легко розчаруватися. Recognize there will be some dreams that you'll be able to interpret very easily. І знайте, що деякі сни ви зможете дуже легко істолкувати. And then there will be some where you'll never discover the interpretation. І також будуть такі сни, які ви ніколи не зможете істолкувати. So be patient and just seek after the Lord. Поэтому будьте терпеливы и ищите Господа. If you believe you've received a dream from the Lord and you can't figure out what he's saying. Если вы верите, что Господь вам дал сон, но вы не можете понять, что же он хочет вам сказать. We encourage you to just spend time seeking the Lord and praying and то ми поощряємо вас тому, щоб ви искали Бога, молилися. Worshiping. Поклонялись ему. We call it active waiting. Можно ми це називаємо активне ожидання. Meditating on God, meditating on what you understand, the parts of the dream. Розмишляйте о Бозі, розмишляйте о том, що вам понятно. Studying the parables. Изучайте притчи. And sharing your dream with other people. І розказуйте, ділитесь цим сном з другими. Have times where you set aside to concentrate and focus on interpreting your dream. Также отделите время для того, чтобы сфокусироваться на вашем сне. Finding a time and a place. Найдите время, найдите место. Releasing yourself from personal limitations so you can just get in the presence of the Lord. Можно сказать, полностью все создайте условия для того, чтобы уединиться с Богом. I'm just reading down your notes. Я просто читаю здесь ваш конспект. Looking for spiritual power that God created in the dream to be sensed. Ищите духовную силу, которую Бог предназначил нам во сне. Spending time with God, talking to Him about the symbols that He gave you. Проводите время с Богом, говоря с Ним о символах, которые Он дал вас. And if you're hung up on a symbol, just ask the Lord again and again, what does this mean? Show me what this means. Если вы остановитесь на символах, снова спрашивайте Его, покажи мне, что это значит. And you may just stumble across it in Scripture somewhere. Или возможно даже вы как-то будете читать Писание и внезапно вы увидите этот символ. Or in one of the dreams in Scripture that have been interpreted. Либо же в одном из снов, которые были истолкованы в Писании. But when you know that you have the right interpretation. И также когда вы знаете, что толкование ваше верное. There will be a sense of a peace in your heart. То в вашем сердце будет чувство умиротворенности. So again, trust in the Holy Spirit. Поэтому снова доверьтесь Духу Святому. And don't be legalistic in dream interpretation. И не будьте легалистическими в толковании снов. Don't force an interpretation. Не пытайтесь навязать истолкование и как-то заставить, типа, это должно быть таким образом. When you still may have questions whether it is or not. Хотя, может, в то же самое время у вас будут сомнения и вопросы, это так или не так? Now, once again, it's important to find what we would call the theme or the plot of the dream. И как снова я скажу, очень важно определить тематику сна, сюжет сна. Like a story has a plot, a dream has a plot. Как в истории есть определенный сюжет, так и во сне есть определенный сюжет. And like there's a theme to a story or to a parable, a dream also has a theme. Как в истории есть тематика, тема определенная, так и во сне. Daniel wrote down the main facts of his dream. И Даниил записал основные такие факты своего сна. And so you want to get everything you can remember about the dream recorded as soon as possible. И вы также должны записать основные элементы сон свой настолько быстро, насколько это возможно. And then sometimes as you focus on the parts you remember, it will help you to remember other parts. И когда вы сфокусируетесь на тех частях, которые вы помните, а потом это будет помогать вам вспомнить все то, что вы подзабыли. As you think on the main elements of the dream, they will create a theme or a plot of the dream. Также думайте об основных элементах сна, потому что они тоже будут создавать такую общую картину сна. Oftentimes, what you were sensing when you first woke up contributes to the theme of the dream. Очень часто ваши ощущения в первые минуты вашего пробуждения тоже очень может хорошо объяснить ваш сон.
And so ask yourself after you wake up, what questions linger about this dream? И поэтому, когда вы просыпаетесь, то также думайте, какие вопросы я могу задать по этому сну. What are the most striking elements that I remember about the dream? Какие самые такие поразительные элементы, которые я помню в этом сне? And sometimes we'll have an immediate sense of what is taking place in the dream. И иногда у нас будет такое чувство, непосредственно связанное с событиями во сне. And think on the other people that were in your dream. Также подумайте о людях, которые также присутствуют в этом сне. What were my feelings towards them? Что я чувствовал к этим людям? What's my relationship with them like? Какое мое отношение к тем людям? Какие мои отношения с ними? Do the people symbolize something to me? И символизируют ли эти люди что-то для меня во сне? Certain people will symbolize certain things to different individuals. И некоторые люди будут разные вещи символизировать для разных людей. If you dream about a prophetic person, like maybe John Paul Jackson. Допустим, если вам снится Джон Пол Джексон, это пророк. Maybe symbolizing the prophetic. То, возможно, это будет символ, связанный с пророчеством. If you dream about a king. Если вам снится царь. Who else do you know is king? Либо еще каких-то царей вам известных. Кого вы знаете еще как царя? So a dream about a king or maybe a president. Поэтому если вам снится царь или президент. Could be symbolic of King Jesus or Lord Jesus. Также символом Господа Иисуса, царя Иисуса. A dream about your earthly father. Либо когда вам снится вашем земном отце. Could be symbolic of God the Father. Это может быть символ вашего небесного отца. A dream about a person who what you know about them is they're just always happy. Либо же вам снится такой человек, вы знаете, что этот человек всегда радуется, всегда счастливый. That may be what they symbolize, happiness or joy. И это тоже символ ассоциации, это счастье и радость. And so it may not be about them, but it may be about what they symbolize to you. И возможно, этот сон не о том человеке, но о том, что этот человек у вас вызывает и чем он олицетворяется для вас. You ask yourself, is your feeling towards the people in the dream biblical? Biblical feeling? Является ли ваше чувство библейским по отношению к тому человеку? And what emotions does it evoke in me towards them? И какие у меня эмоции пробуждаются по отношению к этому человеку? Okay, next, what's number 11? Следующее. Right, very important. Notice if there are certain things in a dream that are exaggerated. Также обратите внимание на некоторые вещи, которые увеличены во снах. In other words, physical features. Это в другими словами какие-то физические качества. Maybe in your dream you have big ears. Допустим, в вашем сне у вас огромные уши. God is trying to talk to you about hearing. И Бог пытается вам сказать что-то о слышании, о вашей способности слышать. Maybe in your dream you have a big mouth. Либо же в вашем сне у вас большой рот. Depending on the mood of the dream. Ну, в зависимости от общего тона сна. He may be encouraging you to open up your mouth and speak. Либо вам надо открыть свой рот и начать говорить. Or he may be telling you you have a big mouth and you need to keep it quiet. Либо у вас большой рот и вам надо его закрыть. A person with a big nose. Либо человек с большим носом. We've discovered that the nose has to do with discernment. И мы также узнали, что нос это способность к различению. Okay. One individual had a dream about large glasses that were given to him. У одного человека был такой сон, ему были даны огромные очки в том сне. And God was encouraging this person to let them know that he was going to increase their ability to see. И можно сказать, Бог давал способность тому человеку видеть и увеличивал эту способность. And so big ears might be a good dream. Поэтому также сон с большими ушами это может быть хорошим сном. God's going to increase your ability to hear. Что Бог даст способность увеличит способность слышать. So look for things that are exaggerated. Поэтому также обращайте внимание на какие-то преувеличенные вещи. They're like caricatures. When something's exaggerated, it's to amplify certain aspects to get your attention. Можно сказать, когда что-то преувеличено для того, чтобы
Обратите особенное внимание на эти моменты. So an exaggeration isn't meant to say you're exactly like this. И это преувеличение говорит о том, ну, ты вот похож на этого человека. But it's simply to identify a certain area of your life. Но это для того, чтобы просто сосредоточиться на какой-то сфере вашей жизни. One important thing that you should do right after you have a dream. И очень важный момент, что нужно сделать сразу после того, как вам приснился сон. Is to give a title to your dream. Назовите сон, дайте название сну. If you were going to title it, what would you title it? Если мне надо назвать этот сон, какое название я дам этому сну? Now what is interesting is oftentimes the interpretation can be found in your title. И очень часто бывает такое, что интерпретация сна можно провести благодаря самому заглавию сна. Now what's funny is that when we do the next level of this course, что интересно, что на следующем уровне этого курса, it's where we interpret together the dreams out of the scripture and then we interpret the dreams of the class members. Что мы делаем? Мы интерпретируем сны из Писания и сны тех, кто участвует в классе. And we'll bring a person up to the marker board. И мы подведем человека к доске. And we'll write down their name and when they had their dream. Имя, когда у него был этот сон, приснился. And we'll start diagramming their dream on the board. И начнем писать диаграмму, изображать на доске этот сон. And we'll ask them to give us their title. И попросим человека, назови этот сон. And we'll write down their title. И он запишет название этого сна. And from their title, I will already have an idea as to what the interpretation is. И уже исходя из самого названия сна, у меня уже идея появляется, о чем это будет сон. And they won't. Они нет, они не знают. But they're the one that gave it the title. Но ведь они же дали это название. And so inside of them, поэтому внутри них, they came up with this title, можно сказать, они родили это название, which oftentimes is the interpretation, которое часто является этим истолкованием. But they don't realize that they've really already given the interpretation. И они еще даже не сознают, что уже сами истолковали сон. So title your dream. Поэтому дайте название вашему сну. And oftentimes interpretation is found in the title. И очень часто толкование также будет прослеживаться в названии сна. Okay, as we learn to interpret dreams and the dreams of others, и по мере того, как мы учимся толковать сны наши и сны других людей, what we do is we call a walk through the dream with the other person. Мы это называем упражнение, что пройди сквозь сон вместе с другим человеком. In other words, if Tatiana was going to tell me her dream, допустим, если Татьяна расскажет мне свой сон, then I would focus on her dream as she was telling it to me. То я сфокусируюсь на том сне, так как она мне его рассказала. And I would try to walk through it with her as she's sharing the dream with me. И я попытаюсь как бы проникнуться и полностью пережить этот сон, как она его мне рассказала. That's what we call walking through the dream with the other person. Это я называю пройти сквозь сон с другим человеком. And this is something we'll practice when we do the dream interpretations in the next level. И это мы практикуем, это мы применяем на толкование снов уже на следующем уровне. Okay, the last part of this section is titled Release Goals for Interpretation and Judgment. Roman number two. Освободитесь от неправильных целей при истолковании и суждении о сне. Это 63-я страница. One way to miss the interpretation is to predetermine what you think it is. Если вы уже предупрежденно относитесь к тому, о чем же этот говорит сон, то уже в тот момент вы можете упустить правильное истолкование. And so don't get frustrated and don't get ahead of yourself. Поэтому не разочаровывайтесь и не забегайте вперед. Once you are trained and you are being used to interpret other people's dreams, и как только вы уже обучитесь и будете подготовлены к истолкованию снов других людей, don't feel like you have to know the interpretation and so you give a false interpretation just to look good. Поэтому не думайте так, что я обязательно должен дать истолкование, поэтому во всяком случае дам истолкование, даже если оно будет ложным. Так не думайте. It's like the prophetic. We don't want to tell them something God's not telling them. Это также похоже на пророчество. Мы не хотим говорить чего-то, чего Бог не говорит им. And it's not about us looking good. И это не ради того, чтобы мы хорошо выглядели в их глазах.
If we don't know the interpretation of somebody's dream, we just say we don't know it. Если у нас нету истолкования сна, просто говорим, нет у нас истолкования. And I still do that today. Я до сих пор это так и делаю. Even as a teacher of dreams. Даже если я являюсь учителем по снам. That I'm supposed to know. Что я же должен знать это. But we don't always. Но не всегда мы знаем. Okay, any questions anyone would have over what we've covered so far? Какие-то вопросы, о чем мы только что прошли, что мы прошли? Okay. All right, we're going to walk through a dream together with them now. With whom? With the in the book. Page. Define our focus. Exercise finding focus. Uh-huh. We're going to do a dream together. Uh-huh. In the notebook. 65-я страница. Упражнение называется «Определение фокуса», либо «Разберем сон». Давайте прочитаем сон. Я находился в машине, но сидел на заднем сиденье, пытаясь ее ввести. Но человек, которого я знал, сидел на месте водителя за рулем. Этот человек требовал, чтобы я вел машину, но чтобы это сделать, мне приходилось тянуться через него. Вести машину было очень трудно, затем лопнула шина, и я оказался тем, кому пришлось менять колесо. Когда я вышел из машины, чтобы сделать это, я заметил, что в остальных колесах было низкое давление. Я задумался, почему владелец машины такой небрежный? Okay, did anyone have their eyes closed while Tatiana was reading? Кто-то закрыл глаза, пока Татьяна читала? Пока я читала. Why? Well, sometimes it helps to close your eyes. Иногда это помогает, когда вы закрываете глаза и представляете себя. To visualize more clearly what's happening in the dream. И можно сказать, визуализируйте себе, что происходило во сне. Sometimes it helps to walk through the dream that way. Иногда это помогает так сон прочувствовать. Okay. So, as we start interpreting dreams, the main thing is figuring out where the dreamer is in the dream. And then we want to find out if the dreamer is the focus, which is the same thing. Finding the focus, exactly. Первое, что нужно сделать, определим фокус. So for this dream, what would you, if you were going to give it a title, they gave an example of backseat driver. Yeah, если дать название этому сну, то тут они назвали этот сон «Водитель на заднем сиденье». Give me another title for this dream. Дайте мне какое-то альтернативное название этому сну. Let me drive. Дай порулить. Let me drive. Очень хорошо. Any others? Еще какие-то варианты альтернативного названия? Broken car. Сломанная машина. Очень хорошо. Странный водитель за рулем. Strange driver. Хорошо. Driving. Okay. All right. Let's cover. Профессиональный водитель. Oh, professional driver. Aha. With your hand or with an. The overseer, something like that. Overseer. Overseer in the back. Very good. Хорошо. Do you want to? Безответственный водитель, responsible driver. Водитель по неволе, driver against, like, against his will, or like, violated. He was violated to be a driver. All right, cover up the rest of the page with your hand. Теперь не смотрите на остальную часть страницы, то есть смотрите сюда. Okay.
Now, who or what is the focus of this dream? What is this dream or who is this dream about? Фокус этого сна что или кто? Водитель, машина, car, driver. Okay, so I heard at least two. I heard car and driver. Я слышал водитель, машина. Что-то еще? Dreamer, сновидец, dreamer. Okay, now, if this is a good example. Это хороший пример. Because if you have a choice between a person and an object like the car. Потому что если у вас возникают варианты такие, либо это предмет, либо это человек, как человек, либо предмет, как машина. The focus will usually be the person. То обычно фокус это человек. Okay, because the message will be for a person before it will be for an object. Потому что послание сначала направлено для человека, а потом уже переходит к предметам. In this case, the focus is the person in the back seat. И в этом случае фокус это человек, который сидит на заднем сиденье. The dreamer. Этот сам сновидец. All right. What are some sub-focuses in this dream? А какие еще субфокусы этого сна? Машина. Car. Wheel of the car. Машина, колесо. Хорошо. Водитель. Yes, yes. Now, if we took the dreamer out of the dream would not make any sense. И в принципе, если мы заберем сновидца из этого сна, the meaning would be lost. Весь смысл утратится этого сна. That's another way that you know that you found the focus. If we took the dreamer out of the dream, вот the meaning еще, would be lost. Вот как вы еще знаете, что это фокус? Если вы уберете его из сна, то тогда весь смысл потеряется. But subfocuses are also important. Но субфокусы тоже очень важны. And so I would say one of the subfocuses would be the car. Я бы сказала, один из субфокусов это машина. Because it's important to the meaning. Потому что это очень важное значение имеет. But also, how many of you thought that the person in the front seat that should be driving was also a subfocus. И также водитель, который на переднем сиденье, он субфокусом является. Okay, did anyone say fixing the flat tire might be a subfocus? Также вы сказали починка Or did anyone say the tires? Либо же колесо, колеса, субфокус. Also, subfocus is important to the meaning, but not the focus. Они важны, но не являются в фокусе, в центре. And then we have details that help if we remove the details, it wouldn't change the meaning. Потом идут детали, и даже если мы детали упустим, все равно значение не изменится. But they help us understand the meaning. И это помогает нам понять значение сна. So what are some other details in this dream that are important? Поэтому каковы другие детали в этом сне, важные детали? Flat tires. Спущенные колеса. The flat tire. What'd you say? Flat tire. The flat tires. Хорошо. Не позволяет водить машину. Водитель хочет, но не уходит. Claims him to go driving, but he doesn't give him a free seat. Хорошо. Да. So the interpretation. Does anyone think they know what this dream means? Кто-то из вас имеет представление, понимание, что может означать этот сон? This dream, you know, the dream that Paul talked about earlier gives us a clue to this one. Because we have already talked about what a car might mean. Тот сон, о котором говорил Пол уже, это ключ к этому сну, потому что аналогичные тут есть моменты. We've already talked about what driving a car might mean. Мы же говорили о том, что может значить машина, что может значить вождение машины. So this dream really means that this person was given responsibility without authority. Поэтому в этом сне можно сказать, человеку дана ответственность, но не была дана власть либо право. So it's a person not in a position of leadership. Поэтому человек не занимает лидерскую ситуацию, положение. But they're being given leadership responsibility. Но на него возложены ответственности лидера. Without that position. Без этой должности. Very, very good. The tires are getting flat. Также спущенные колеса
So as this person is given responsibility but no authority, і этому человеку дана ответственность, но не была дана власть. This car is losing its effectiveness, isn't it? Поэтому из-за этого эффективность этой машины уменьшается или вообще утеряна. The air is going out of the tires. Спускаются колеса, воздух выходит. Now, if this is a ministry, и если это является служением, if the car is a ministry, если машина это служение. What do we call the what did we call the wind? То что является воздухом? What do we say the wind could represent? Как мы уже сказали, Дух Святой. Holy Spirit. So could the Holy Spirit also represent the air in the tires? Также Дух Святой может олицетворять, символизировать воздух в этих шинах, то есть он, который проносит это служение, несёт. It could. And sometimes it does. Он может, это иногда бывает. Also, whether this car represents a job or a ministry. И также, будь эта машина символизирует работу либо служение. It's because the air is going out of the tires, it's losing its effectiveness. Воздух выходит из колес, спускаются колеса, эффективность падает. Which shows the effect of giving responsibility to someone without the position, without the authority. Это указывает на то, что даете ответственность кому-то, но не даете ему власти. И какой это результат? К какому результату это приводит? Neglectful. So the problem was with the person who should be in leadership, right? So it's so yes, the problem was not caused by the dreamer, was it? Поэтому проблема не была из-за сновидца, не так ли? But now we've got to be careful because was this dream given to the person in the driver's seat? И поэтому нужно быть еще осторожным. Кому был дан этот сон? Сновидцу? So let's don't lose. Кто сидел на заднем сиденье? Yeah, so let's don't lose the focus. Who was the dream given to? Поэтому кому дан сон? Кто в фокусе? The dreamer. Person in the back seat. And so человек на заднем сиденье. So really, we can't. That person may not have any authority to correct leadership, right? И поэтому вполне возможно у этого человека нету никакой полномочий власти для исправления лидеров. Even though leadership is obviously neglectful here. Даже если их лидер в этой ситуации небрежно. So the message to the dreamer might be don't allow yourself to be pushed into a place of responsibility without authority. Поэтому какое послание может быть для сновидца в этом сне? То есть не позволяй возлагать на себя ответственность без того, чтобы тебе еще передана была власть. Right, right, yeah. He was supposed to do as a sub to the ministry. Yeah, go ahead and translate. He's not going to be able to, the Lord's showing him, he's not going to be able to make the changes. He'll be like Joshua to Moses. He's not going to be able to make the changes because it's not his fault that the neglect has been there. It's the guy that's in charge. Yeah, so it's to encourage him to realize it wasn't. Yeah, it's not going to get any better, is it, if he stays in that position? Okay, translate all that. So many. Скажите. Does anyone have any questions about that dream, about finding the focus in that dream? Может, вопросы какие-то есть по этому сну, о том, как находить фокус? You may have a lot of questions about you. Oh, what did they say? Что? Why don't you share what you said? Мое истолкование было в том, что, например, то, что они говорили о том, что человеку дано
ответственность без власти, да, и типа по этой причине там колеса там спущены, что-то еще. Мое понимание было в другом. То, что ему дана ответственность, не дана власть. Но при всем этом, несмотря на все, это, если вы помните, да, он вышел с машины и подчинил, чинил эти все колеса. Да. Вопрос не в этом. Там они были приспущены. И мысль такая, как это может быть, что ответственность этого человека держать в порядке машину такая, ну, как бы он небрежный. То есть при всем этом он, имея ответственность, он должен был выйти, подчинить, и несмотря на все это, как бы понимая, что это не его, как сказать, во-первых, не его машина и не его проблема, то есть это не он виноват в том, что колеса приспущены, он не должен расстраиваться, но находиться в этом служении, находиться в этой машине, то есть понимаете, да, вот как бы. А если бы это был бы бизнес, да, если это был бы бизнес, я бы толковал бы по-другому, сказал, человек, он партнер, да, он часть, он не управление, ему дана ответственность, где он должен ремонтировать то, что ему сказано сделать. То есть, как бы, понимаете, да? Не претендуя... Вопрос не в этом, вопрос уже не в этом. Он должен будет делать то, что ему сказано. Убей Моисея, и все останутся в самом в пустыне. Поэтому где бы Иисус Навин не был, все бы остались в пустыне. Понимаешь, да? То есть как бы вопрос не в этом даже. Нужно было Моисею умереть, чтобы все остальное стало на места. Это мое понимание. Okay. Now, when I was taking this course, и когда я проходил этот курс, and we went over this exercise, и мы это упражнение тоже делали. When they were finished, I said, I have no idea how you got that interpretation. They finished. When they were finished explaining this, when I was taking this course, and they explained this exercise. И когда там люди объясняли это упражнение, этот сон. When they explained to me the interpretation. То мне объяснили истолкование этого сна. I thought, I have no idea how you got that interpretation. Я думаю, вообще не понимаю, откуда вы это все взяли. Does anyone feel like that right now? Кто-то из вас так себя чувствует сейчас? Don't worry about it. Не переживайте об этом сильно. We're just right now at the beginning stages. Можно сказать, мы на начальной стадии находимся. And so don't worry if you don't know how we figured out that interpretation. Поэтому не переживайте, если вы не совсем понимаете, как мы дошли до этого. The main thing was just to find the focus of the dream. That's all we were going for there. И всегда главное в том, чтобы найти этот фокус сна. So we'll have more exercises. И у нас будет больше упражнений. It takes time. И на это надо время. All right, intuitive dream recording is our next section. Следующий наш раздел – интуитивная запись снов. We want to give you another way to record your dreams or to write down your dreams. Я хочу еще дать вам один способ, как записывать сны. Можно. Because dreams are kind of outside the lines, so they don't follow the rules all the time. Потому что сны, они вообще ни под какие правила не подпадают, и не всегда их можно проследить. We said they're not limited to time and space and distance. Как мы сказали уже, они не ограничиваются временем, не пространством. And so it doesn't translate well to take a dream that's unlimited. It doesn't translate well to take a dream that's unlimited and try to put it on paper that's very limited. Unlimited dream? That can cross dimensions. Поэтому иногда такой безграничный сон иногда очень трудно уместить и поместить в рамках бумаги. Because if we try to put it on paper, paper is only height and width. It's only two dimensions. Можно сказать, бумагу берем и тут только ширина, да, и длина. Два таких измерения. И сон такой безграничный сюда уместить. So it can limit dreams. И таким образом сон как бы сокращается такой, ограничивается этим.
So after our break, we want to give you some more ideas for writing your dreams down when you wake up. И поэтому после перерыва мы дадим вам некоторые такие направляющие к тому, как записывать сон после вашего пробуждения. We'll discuss that after the break. Это мы обсудим после перерыва. После перерыва обсудим.